Как почистить печень и убрать гормональный живот? Сделай так. Столовая ложка свекольного сока, сок половины лимона, стакан теплой воды. Смешай и пей утром. Курс 5-7 дней. Свекла помогает печени справляться с переработкой гормонов и токсинов, а лимон запускает желчь. Результат – минус в талии и больше энергии. По моей авторской системе люди не просто теряют вес, они избавляются от причин его набора. До 30 килограммов за 3 месяца. И это без жестких ограничений. Хочешь результат? Пиши цифру 7 в директ и проверь вкладку «Запросы».